Друзья, привет! Вы на моем канале Маргарита. Ребятки, не забываем про опцию «Супер спасибо» и заказываем треки на любимых исполнителей. Дорогой Ильяс, спасибо огромное. Наслаждаемся концертом «Король и Шут». Ребятки, поехали, друзья! Киш, смельчак и ветер. Ой! Я ведь не из робких, все мне по плечу. Сильный я и ловкий, ветра проучу. Крыши рвал, и несмотря на поздний час, в округе вряд ли кто-то спал, стихия на шутку разошлась. Но вдруг какой-то парень с криком побежал и принялся махать метлой. А ветер негодяй без спать не помешал, а ну-ка выходи на бой. Я не против, все Ребят, музыка классная, да, шикарная, голос классный. Ребят, очень интересно смотреть, как мультфильм, да, ребят? Закружился, заметался, еле начал с корнем рвать. Откуда этот сумасшедший взялся, что хочет с ветром воевать? Но парень сдавался и метлой махал и удалялся вглубь полей. И прям неплохо с ветром воевал, как ветер становился злей. Снова поучительный трек. Да. Против стихий Да, человек не может не в силах, пойти. Да, поэтому хоть что делать, стихи. Где-то он стихи, может что-то да. сделать, изменить, но глобально нет. Да, с природой не пошутишь. Нет. Улетела прочь, и храбрый парень вслед за ней. А после этого спокойнее стала ночь, исчез во мраке дуралей. Его под утро пастухи нашли в стогу, он очень крепко спал, а ветер песни напевал, и внутри ласково трепал. Я из робких, все меня по плечу. Ветра проучу. Я из робких, все меня по плечу. Я и ловкий, ветра проучу. Но здесь ветер оказался очень добрым, да? Да, я так Он рада, с ним что- ничего что плохого не молодой сделал. человек. Ребят, ветер очень добрый, хороший попался. С парнем все хорошо, на сток сена забросил его, щекотал его немножко, и щекотал, потом они подружились, и мальчик-парень так хорошо спал. Хорошо кончилась сказка, мне понравилось. Голоса, ребят, шикарные, музыка классная, ребят, хочется подпевать, Ну, это танцевать, большая редкость, что настроение трек добрый, да? поднимать, Большая редкость. Очень хороший трек, добрый, ребят, с удовольствием послушали. Ребят, шикарно, ребят, жизнь прекрасна, друзья. Ну что, ребятушки, слушаем следующий трек. Так, «Защитник свиней». Голоса, как всегда.
Круто, здесь они подпевают друг другу, да? Здесь, оказывается, много людей на подпевке. Мощная, мощь, ребят, мощь. Голоса шикарные, ребята. Интересно, группа смотреть живое шикарная, да, прелесть. Там, наверное, фанаты с ума сходили. Кайфуют. Горшок так в роль вживается, да, так как он глазами интересно работает, да, вот ну, он Настя, действительно вживался в роль, да, сказочника он талантливый, и рассказчика этих историй. Ну, интересно, вот интересно. равно... Он не просто поет, да, он прям живет на сцене. Он артист. Своими треками. Да. Вот смотри, его не стало, и группа ведь все-таки распалась. Вот почему она распалась? Почему не продолжала дальше существовать? Почему она не существовала дальше? Существовала. Ты надо мной смеешься, да? Нет, ты же сам ответил на свой вопрос. Но горшка нет, как она будет существовать дальше? Ну, другие ребята, там же есть группы. Нет, горшок это было ядром их группы. Господи, ребят! Хотя князь тоже звучал очень интересно. Ну, он тоже звучал интересно, но все равно без горшка не получается. Не получилось. Ну, а и музыканты сильные же все равно. Они все равно, не знаю. Они все создавали, каждый вносил свой лепту, и создавался такой интересный продукт. Не могу сказать. Но мне жалко, конечно, что группы это нету. Ребят, голоса шикарные. Интересно работать вживую, классно. Да, музыканты классные, ребятки, фанаты. Балдели от них, ребят. С удовольствием послушали концерт, посмотрели вот трек этот. Мне очень понравился. Интересный вживую трек, да? поют, Вживую интересно поют. наблюдать. Текст интересный, да, ну просто интересно, вот интересно, это легенда рока, да? Русского рока, ребят, спасибо большое. Илья, спасибо тебе огромадное. Знаешь, за это вот наслаждение, я так скажу, мне очень понравилось. Ну что, друзья, пока, мои хорошенькие.